Эта неделя выдалась триумфальной для армянских клубов, выступающих в Европе. Победа Пюника на классе, уничтожение македонцев от Элашкерта, триллер в Албании с выходом дальше Арарата Армении и даже вылет Урарту в Лиге Чемпионов оставил послевкусие, дающее надежду на успехи в Лиге Конференции. В этом выпуске мы посмотрим голы в матчах наших команд и оценим их шансы со следующими соперниками. Но перед началом, друзья, активнее ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Также пишите комментарии под видео для активности. Это даст алгоритмам YouTube подсказку больше показывать видео другим зрителям. А то я трачу свое свободное время, а от вас отдачи мало. Это немного демотивирует, если честно. Начнем с Лиги Чемпионов. Перед матчем со Зрински даже многие армянские болельщики считали боснийский клуб фаворитом. И начало матча подтвердило эти предположения. Зрински был активнее, больше атаковал и опять нам забил с навеса. Отличился капитан команды Немanja Bilbija. Урарт уже действовал так же, как в Армении. Вроде пытались, и даже моменты какие-то были, но безрезультатно. Было полное ощущение, что все идет к уверенной победе боснийцев. Пока на 68-й минуте не вышел на замену наш кудесник Арас Узбилис. Тут же появились осмысленные атаки. Сначала Эдуарду дальним пасом нашел Нарика Григоряна, а тот, сместившись с фланга, в стиле Месси вколотил мяч в дальний угол. Затем подача углового в исполнении Узбилиса привела к игре рукой соперника. Однако судья даже повтор не пошел смотреть. Вообще стоит отметить, что бригада судей из Дании отработала ужасно, решив ряд ключевых моментов в пользу Зрински. Но даже он не смог не заметить на 90-й минуте фол на Узбилисе. Последний доверил пробить с точки Григоряну, и наш полузащитник не подвел. На последних секундах основного времени матча убойный момент был у Билбija, но спас команду Мелихов. В дополнительное время первого полутайма судья назначил очень сомнительный пенальти в наши ворота, причем он даже повтор пошел смотреть в этом случае. Томислав Киш сделал счет 2-2, что выводило дальше чемпионов Боснии. Но все тот же Арас блеснул индивидуальным мастерством и вывел 1-1 Артема Максименко. Россиянин забил свой первый гол за Урарту. В серии после матчевых пенальти, к сожалению, нам не хватило удачи. Если Максименко, Узбилис и Григорян смогли реализовать свои шансы, то вот промахи Эдуарду и Армана Казаряна лишили Урарту выхода в следующий раунд Лиги Чемпионов. Но с нашим чемпионом мы не прощаемся. В конце этого видео расскажу, кто его соперник в Лиге Конференции и какие у него перспективы. В самой же Лиге Конференции у нас уже есть 3 клуба. Первым ответный матч начал Пюник, который по сути уже обеспечил себе проход дальше после домашней победы 2-0. Причем уверенность вселяла не столько результат первого матча, сколько разница в классе между командами. Вот и в гостях Пюник эту разницу показал. Уже в начале матча Артак Дашьян отличным ударом издали открыл счет. Еще через несколько минут с подачи Эдгара Малакяна забил гол бразилец Жуниньо. Даже при общем счете 4-0 мяч больше был у Пюника и атаковала в основном армянская команда. Одна из таких атак во втором тайме привела к голу Юричича. Голевой передачей отметился вышедший на замену Давид Давидян.
Можно сказать, что Пюник играл в полсилы, но даже в режиме экономии удалось заработать пенальти, который доверили молодому Левону Варданяну. К сожалению, 19-летний нападающий пробил очень слабо и прямо во вратаря. Но сам факт поддержки партнеров радует. Надеемся, что и Варданян, и вся команда еще лучше выступит в следующих матчах. Потенциал у команды Ериша Меликяна довольно большой. Алашкерт после домашней ничьи все равно смотрелся в глазах наших болельщиков фаворитом, потому что по игре наша команда смотрелась на голову выше Черногорского Арсенала. И все голы, что не были забиты дома, алашкертцы забили в гостях. Голы были на любой вкус. И чистые выходы 1 на 1. И бразильская Джога Бонито от Агдуна. И голевая комбинация с пясом пяткой от Хуртидзе. И шальной гол в виде передачи с фланга. И даже головой сумели забить. В итоге хит-трик на счету Агдуна, по голу забили Ейсон Расинес, Серег Григорян и Анан Менса. У Хуртидзе 4 ассиста. Коллективом Ваге Геворкяна без преувеличения можно гордиться. Это самая крупная победа армянского клуба в Еврокубках. Ну и напоследок поговорим о триллере в Албании, иначе матч Арарат Армения с Игнатия не назовешь. Сразу скажу, что Вусал Искандерлы, пообещавший забить гол нашей команде и отметить его армейским салютом, вышел в этом матче в основе. Больше об азербайджанском футболисте упоминать не буду, поскольку он ничем абсолютно не отметился на поле. А вот для Арарата матч начался хуже некуда. Подача с углового закончилась голом в исполнении Фернандо Медеруса. Казалось, что наша команда так и не поработала над ошибками и не подготовилась к борьбе на втором этаже. Но время показало, что у армянского клуба банально слабая защита. На наше счастье, что плюс-минус такая же защита и у албанцев, которая подарила мяч Вильфреду Еза в безобидной ситуации. И Варис не подкачал и уверенно реализовал выход 1 на 1. На 36-й минуте очередной навес албанцев привел к голу высоченного Реди Касса, который просто продавил мощью Акопа Акопяна. Ермаков тоже не спешил спасать команду. Но надо отметить, что в атаке ереванцы смотрелись намного интереснее и показывали более комбинационный футбол. В одной из атак португальский новичок команды Адриану Каштанера с близкого расстояния прибил мяч в сетку. Матч перешел в дополнительное время, где в одном из эпизодов очередной навес привел к суматохе у наших ворот. Шустрее всех оказался Двамена, забив гол между ног Ермакову. Но честь и хвала футболистам Арарата Армении, они не опустили руки и уже через 2 минуты сделали счет 3-3. Гол на счету Тентена Йенне. Нигериец был лучшим на поле в этот день. Еще через 3 минуты наконец и мы смогли забить с углового. Правда, помогли защитники Игнатии. Защита вообще в этот день у обеих команд действовала ужасно. Получив отскок от албанских защитников, Хуниор Хулио впервые в матче вывел армянскую команду вперед. Когда уже казалось, что матч завершен и можно выдохнуть, защитники Арарата уступили очередную борьбу на втором этаже. Скидка головой на абсолютно свободного Двамену позволила тому забить гол и воскресить интригу в этом матче. Памятуя об Урарту, все армянские болельщики ждали пенальти с большим волнением.
но спавший весь матч Всеволод Ермаков сыграл выше всяких похвал, вытащив 2 пенальти. Наши футболисты все свои подходы реализовали. Таким образом, сразу 4 армянских клуба будут выступать во втором квалификационном раунде Лиги Конференции. Урарту достался чемпион Румынии Фарул. Румынская команда в Лиге чемпионов уступила молдавскому Шерифу с общим счетом 1-3 и, как и наш чемпион, спустилась в Лигу Конференции. Стоимость состава Фарула по данным Трансфермаркет составляет 21,5 миллионов евро. Имеются футболисты сборной Румынии. На бумаге явный фаворит в этом противостоянии Фарул, но Урарту уже доказал, что может биться на равных с такими соперниками, и верить в него можно и нужно. Пюник сыграет со шведским Кальмаром, занявшим 4 место в прошлом сезоне чемпионата Швеции. Стоимость состава чуть более 10 миллионов евро. Имеются футболисты сборной Швеции, Исландии и Финляндии. Опять же, на бумаге шансы на победу немного выше видятся у шведов. Уверен, букмекеры так посчитают. Но лично я думаю, что фаворит в этой паре именно Пюник. У нас и состав ничуть не хуже, и свежий опыт выступлений в Еврокубках большой. У Алашкерта тоже сложный соперник – венгерский Дебрецен. Клуб занял 3 место в минувшем сезоне чемпионата Венгрии. Общая стоимость состава – 9 миллионов евро. Имеются футболисты из сборных Венгрии, Македонии и Черногории. И здесь, на мой взгляд, такая же ситуация, как с Пюником. На бумаге фаворитом является Дебрецен, но мы можем сделать кое-какие выводы о силе венгерского чемпионата на примере чемпиона Венгрии Ференцвароша, который в этой Лиге чемпионов уступил фарерскому клубу с общим счетом 3-0. Да и своим 6-1 Алашкерт дал понять, что дела у них в порядке, так что здесь тоже я бы предпочтение отдал нашему клубу. Арарат Армении достался самый сложный соперник среди всех наших клубов – греческий Арис, занявший 5 место в минувшем сезоне чемпионата Греции. Стоимость состава более 23 миллионов евро. Имеются футболисты из сборных Чехии, Ямайки, Коста-Рики. Правда, самый звездный футболист в лице 25-летнего Ману Гарсия, который даже успел за основную сборную Испании поиграть, возможно, не успеет восстановиться к первому матчу, а то и вовсе пропустит оба матча. Думаю, даже без него явный фаворит в этой паре Арис, если только каким-то чудом не наладятся проблемы в защите у Арарат Армении. На этом на сегодня все. Поздравляю всех армянских болельщиков с успешной футбольной неделей. Фанатам Урарту не унывать. У нас есть все шансы в этом году поставить рекорд по набранным очкам за Евросезон. Мы уже, кстати, в онлайн-таблице поднялись на 35 место. Также отмечу, что наши клубы уже заработали неплохие премиальные от УЕФА за свои выступления. Надеюсь, дальше будет больше. Вы тоже можете помочь мне с премиальными, если пришлете любую сумму на карту, указанную на экране и в описании к видео. У меня очень много дел, и ваши донаты – это отличная мотивация находить свободное время и делать для вас новые выпуски. Всем большое спасибо за внимание, до новых встреч!